резко ухудшилась обстановка в Донецкой и Луганской областях. Сейчас в больницах Днепропетровска города и области в общей сложности находятся более 400 раненых, из которых свыше 220 человек поступило только за последнюю неделю. У нас также очень нехорошее количество погибших. Сейчас уже около 50 человек только Видим мы по Днепропетровской области, это не из числа жителей области, это из числа разных областей, разных воинских частей и э, военных формирований. Но в то же самое время мы видим, какие огромные потери сейчас происходят на фронтах в соседних областях. В пятницу премьер-министр провел селекторное совещание с губернаторами и нацелил на то, что необходимо принимать сейчас радикальные экстренные меры по антитеррористическим мероприятиям внутри, скажем, контролируемых Украиной областей, в частности, Невропетровская область, это прифронтовая область. Поэтому вчера мы собрали в заседания штаба территориальной обороны, там были все руководители силовых структур, и мы в рамках этого штаба приняли ряд решений, направленных на повышение уровня общественной безопасности, что означает особый статус, про который я сообщил. Это означает, что областные власти определяют главный приоритет работы всех ветвей исполнительной и местной власти, как обеспечение коллективной безопасности и безопасности граждан. Это главный приоритет на сегодняшний день и выполняется он будет следующими мероприятиями. Часть из них подлежит публичному так сказать, освещению, часть она не подлежит публичному освещению. Что касается того, что будет публично. Проходит полная инвентаризация всех объектов жизнеобеспечения. Таких объектов на самом деле сотни. По каждому объекту составляется паспорт охраны объекта и закрепляется ответственное ведомство. Этот пункт мероприятия в большей степени касается специальных силовых подразделений, национальной гвардии, спецподразделений МВД, а также ведомственной охраны. Но в то же самое время большое количество таких объектов жизненно важных находится на территории частных предприятий, где будет осуществлен специальный режим Силами службы безопасности Украины относительно того, насколько эти объекты надежно защищены и кто отвечает за э, эту э, охрану. Речь идет о мониторинге жизненно важных объектов, объектов жизнеобеспечения от водоканалов, заканчивая химическими производствами. Это что касается объектов. Что касается населения. Будет проведена в ближайшие недели массированная разъяснительная работа, потому что ни в одной стране мира невозможно эффективно бороться с предотвращениями террористических актов без участия гражданского населения. Мы будем обращаться к населению для того, чтобы люди повысили свою бдительность. Будет уже мы сейчас распространяем дополнительно опять же, все телефоны горячих линий МВД, СБУ, горячую линию администрации для того, чтобы при выявлении подозрительных лиц, подозрительных предметов люди могли сообщить в компетентные органы и соответствующие мобильные группы, которые уже сформированы, включая в числе включая себя взрывотехников, при УВД, чтобы они могли отреагировать оперативно на поступающие сигналы. Кроме того, мы будем просить населения проявить инициативу в том, чтобы э, те подвальные помещения, которые находятся вблизи их места жительства, они официально не являются помещениями гражданской обороны, но в то же самое время сегодня было бы неплохо, чтобы люди прошлись во все свои подвалы, жилых домов, независимо от того, что там находятся, может быть, приватизированные какие-то помещения и так далее, нужно посмотреть в принципе готовность таких подвальных помещений для того, чтобы люди могли э, знать, где можно укрываться в случае возможной террористической угрозы. Э, то, что у нас находится по линии нашей? цивильной обороны, эти объекты мы инвентаризируем. Но надо понимать, что счет Советского Союза такие объекты были настроены только на эвакуацию людей на крупных промышленных предприятиях. Даже в месте, в котором мы стоим, сегодня вблизи не существует э, укрытия, которое э, призвано укрывать гражданское население. Поэтому задача в том, что в каждом жилом квартале и массиве люди должны тоже проявить инициативу на уровне домовладений, для того, чтобы посмотреть, какие помещения подвального типа могут быть пригодны для укрытия в случае антитеррористической угрозы. Кроме того, сейчас мы буквально на следующей неделе издадим ряд регуляторных актов, в том числе силами местных органов власти, которые обяжут инвентаризировать все существующие системы защиты и видеонаблюдения на коммерческих объектах. В первую очередь те, которые имеют фасады, выходящие на улицы, а также места массового посещения людей, торговые центры, кинотеатры. Задача инвентаризировать, усилить дополнительно системы видеонаблюдения, свести систему видеонаблюдения все коммерческие и частные в единый командный центр по аналогии, который создан сегодня при Оперативном командовании Пивден это для военных объектов. Данный объект будет, оперативный центр, находиться при мониторинге работников СБУ и УВД. И таким образом мы хотим в наших основных крупных городах и областном центре создать систему тотального видеоконтроля с длительным сроком хранения информации для того, чтобы предотвратить и, не дай бог, что случится, выявить и быстро обезвредить те элементы, которые сегодня направлены на угрозу жизни и угрозу населению. В связи с этим мы тоже будем довольно, ну, скажем так, резко обращаться к собственникам уже не государственным, а частным, потому что они должны тоже понять, что гарантия, в том числе нормального, спокойного бизнеса и работы, заключается в том, чтобы были созданы гарантии коллективной безопасности. Мы ничего не просим сверх того, что касается только обеспечения этой безопасности. Дальше. Нами сейчас уже Инспектируются громадские формувания, специально созданные для охраны общественного порядка. Эти, эти, эти формувания мы с ними работаем на протяжении всего прошлого года. Они у нас э, есть, нам они, понятно, их командиры, руководители, эти люди получили при нашем содействии доступ на тренировочные полигоны, на них оформлено соответствующее оружие, и эти э, группы мы будем очень активно привлекает сейчас для мобилизации в те точки, где не хватает сил государственных э, служб. такие, ну вот МВД на сегодня э, э, очень в значительной мере просто силы стянуты в том числе для антитеррористической операции. поэтому все мы не перекроем силами только существующими, нам нужна мобилизация гражданских формирований. они охотно идут на это. это люди сформировались для того, чтобы принять участие в защите и обороне территории. поэтому в этой части, по этой части с населением из числа гражданских тоже проводится вот такая мобилизационная работа. Это не связано с общей волной мобилизации, это связано с защитой исключительно территории Невропетровской области. Кроме того, разъяснения, я, по-моему, уже говорил, разъяснения будут мы будем спускать через средства массовой информации локального э, значения э, определенные правила поведения в критических ситуациях и также будем просить от людей бдительности. Вот, собственно говоря, короткий перечень мероприятий, которые доступны для обнародования. Есть блок мероприятий, которые мы не можем обнародовать, потому что это связано с оперативной работой. Но я должен вам сказать, что сегодня все, все мобилизованы правоохранительные структуры на выявления на ранних стадиях угрозы, которые может нести, э, потому что э, сегодня безопасность строится не только из физической охраны каких-то объектов и э, улиц, территорий, это только один аспект. На ранних стадиях нужно предотвращать это оперативной работой, по аналогии в том числе, как было сделано в последнее время в городе Харькове, но харьковчане это сделали после того, как они уже пропустили целый год, не работали в этом направлении. Днепропетровск, слава богу, этого избежал, потому что работали правоохранительные органы. Сейчас мы это усилим. Кроме всего прочего, мы надеемся на то, что весь этот комплекс мероприятий, он приведет еще и к снижению общего уровня преступности, который тоже у нас пока еще не на таком надлежащем уровне. К сожалению, у нас есть и здесь тоже проблемы. Поэтому сейчас нужно чуть-чуть всем сгруппироваться, всем дружно понять и понять вот эту коллективную задачу. Коллективную безопасность обеспечим, будет дальше все нормально. Вылечим раненых, построим там инфраструктуру и так далее. Но первым делом нужно обеспечить безопасность области.